Всем доброго ранку. Короче, о, носит, И люди плавают. Короче, проречковый парк, на наизнанку, с другой стороны. Вот там пляжик, но там люди уже, потому снимаю тут. Тут рыбальская сижа, прикольно. Вот. И, что я сюда приперся, тут самое глубокое, наверное, место в Полтаве, как мне. кажется потому что тут реально дуже глибоко я до дна не доставил там он пляж скільки я не пытался вниз уйти ни хрена не получалося и потому будем пробовать тут уходить на глубину с нашим новым компрессором ну и плюс пляжики там базы отдыха короче цей берег будем сьогодні быть туди продолжать там пляжей новых ще два по моєму возникло но один точно я бачу какие-то новий. выкопали. Так что работы много. Вот я не люблю эти прыжки. Хуковцам легче. Чи хуковцам, кажу, к этим скубовикам. Вылез из машины. Сапоги я блин. К химзащиту. И все, и ты уже готовый. А тут надо вытянуть хука. Вытянуть корыто. Все собраться Потом все за... Блин, неудобно. Была бы лодка, можно было на лодке с моторчиком. Это вообще песня. Все там прям заготовлено. Даже шланга отсоединять от себя не надо. Приехал, якорь кидаешь, бульк и погнал фигас. Вот это, наверное, будущее будет. Но ну, может быть уже в Балакли, потому что сейчас нельзя что типа плавать на лодках. В общем, вот такие дела. В общем, я все нормально, доехал. Без приключений еще не застрял. Хотя тут такая дорога узкая блин, стать негде вообще. Пляж Е, а подъезда толком нет. Все тулятся по над дорогой, потом хрен кто проедет, блин. Ну, в общем, такие неудобненько. Ну, Насчет машины тут улица. Люди, люди как-то, ну, не думая про других. Я считаю, надо было какие-то кармашек наделать тут. Каждые метров, блин, сто. И такую площадку засыпать до самой речки, чтобы можно было машины оставлять. Тогда было бы удобнее всем и местным, и приезжим. Все, короче, переодеваемся сейчас и ныряем. Я скажу, там на пляжах кто-то уже с вещами, с какими-то, с пакетами, чей бухать собрался, чей тики, тики, уезжают, отбухались, может, не знаю. Но снимать я не люблю, люди, я какой-то степеснительный душа. Вот это такие дела. Прикольно тут место, такая вот рощечка, тут и ивы, и березки. Вот тут вот вычистить, заработать пляжик, да вы шо. Вот Ути, ути, что там у и там этих беседок. И ну, за денежку там, чтобы отдыхать. Вот это место перспективное, дуже красиво. Другий пляж, вот тут вот, камера что-то запотела, не, не стал снимать, потом все равно ни не видно, и кажись, другий золото, кажись, другий золото, блин, опять куча камней, задовбал, не покупайте такие, будь ласка, елки-палки, у ведро, я. в общем, сейчас я к саранча прыгаю, без корыта, так чисто залетаю, поныряв и улетаю. Пока народу сильно богато, а потом не знаю где-то где, -то, где -то полазим можно на городском, где то ну, В принципе, еще у меня по-моему три пляжа впереди, так что подаемся. ломаки, не купайте. -хо -хо. Тут, короче, сдох шрек. Нахрен, вот это зеленое гибно, яке. я не думал, не думал. Блин, а кто тут что мог потерять, если такая вода. Ёлки-маталки, вот да. Пошли на мостик, глянь, а что там, блин. Все, шикарно. мабуть, сюда пока не полезу. А и похолодая то не полезу. Нафиг. Поеду я лучше додому. Первый час, думаю, блин, еще где-то понырять. На городском народу уже везде не хочется мешать. Ну, короче, значит, значит, едем до дома. Тут ми по-любому понаряємо, як тебе похолодає, вона перестає, перетой. Нормалізується, як тільки похолодає. Ще, ще походу жарко, я не знаю. Таку зеленку вообще, блин. В принципі, я привык на мацка там в болотах. Ну, це перебор, бляхом. Все, коротше, хватимося. Ну, выпьем за гарний сезон. Я, честно говоря, думал, что не получится лучше, чем в том роте, но вот, отлично. Выпьем за да фарт. Ох. итоги по шмурде. Короче, сегодня шмурди не много, бо я половину времени был без коробка, в принципе. А на первых двух пляжах с другим компрессором тоже места почти не было. И потому чуть-чуть брал, но не дуже. Не дуже. В общем, вот так гивна. Это, я не знаю, может кусок шахеда или хрена знает, что она. Хоча воно вроде як вже чуть полежало, але так щоб пропало зовсім. Не, не знаю чого, воно ну, розірване, прям як будто його взорвали. Потому що так просто не рветься воно. Далі, далі, далі лупиздрики, грузочки трошки. такі кусачки, потім розкажу де. І що вони трошки позарішали. І така от хрень. Я не знаю, що воно. Отак. Щось тут було, на чому стояло, що воно тут. Может, какая-то гравировка была. Может, фиг. Но ну, я чистый, в чистый. Ну, алюминий легкий. Ну, нифига там. Не нашел до дырок уже воно до той. Дошло. Хрен его знает, что это было. В общем, вот, -вот так. Есть что важить. Есть что важить. Усе в хате. Вот тут сегодня трошки деды отдыхали. И... <клес> не хотел я про них тут ничего перебирать. Вот. В общем, пока так. Далее все расскажу итоги. Короче, сегодня решил я пробыть эту сторону. С этой стороны Преречковый парк, а с этой стороны, короче, идут пляжики. Вот тут пляжик, вот тут база отдыха, вот тут пляжик, потом где стадион, вот тут пляжик великий, Десь тут -вот ще зробили новий пляжик. Ну Но він недавно з цим бульдозером згорнули, Так що приглашаю. Тіряйте пісочок, все красиво. В общем, і <зас> десь. Ага, оце заїзд, отут десь ще пляжик. Оці всі пляжики я пробив. Що я сюди поперся? Коротше кажуть, іспитав компресор глубоководний. Отут -вот я розмотав якорь на всю катуху. Блін, правда, не поміряв. Ну примерно там где-то метров он, наверное, 7, может 8 и, и дальше. Ну короче говоря, что на всю катуху размотал и поплыла она уже, глубина такая была. Я и хука выдержу. Ну короче, нормально дышится. Единственное, чувствуется работу компрессора на, на октопусе. Так дыринчить, бо ресивер получается после уже. Надо, короче говоря, лучше подключить перед ресивером, чтобы оно ресивер все, все вибрации схавает и будет уже чистенький, так и спокойненькое дыхание, без, без всяких этих самых. Ну, короче, чуть-чуть дискомфортно из-за этого или непривычно просто. Ну, в общем, тянет она отлично, 5 ампер я поставил и полетел просто <laughs> там холодрыга, цитрандец. Дуже холодно. Там в десятке можно работать спокойно. Ну, я и, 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 уже сигналов нема. Я, наверное, метров здесь 30-40 от берега отошел, и там сигналов нема, уже глубина, я же говорю, где-то 8-9, до 10 нанометров доходило. Нормальная у нас есть установка теперь по глубоководному занырению. Все работает, все функциклирует, потому что вот эта вся заводь очень-очень глубокая. И может когда-то мы приедем в десятки, тут полазать где-то, блин. Потому что вот тут есть где-то пляж, ну, тут вот. И вечно я, я же скажу, иду, иду, иду вниз, вниз. А нифига не дохожу. А прикол в чем? Так вот, полотно, пляжа, есть находки. Потом у цей скос, на котором в основном задерживается только фольга. Там редко, бывают, но редко. И пришло уже плато, и там есть находки. Ну, то есть, туда на глубину надо попадать. Потом поплыв я на базу отдыха. Она сейчас тут еще раскрутилась сильнее. Ага, вот она, вот. Тут стоит какие-то катамаранчик, приплив, никого нема, думаю, ну на хитро жопу сейчас поныряю. Короче, тики-тики наладився, включив, нырнув, первый сигнал, первый сигнал был <laughs> пасати же, стоит мужик, я не знаю, він там рабочий, чи хозяин, каже, что ты тут робишь? Так, кажу, чищу пляж. Він тут чисто, тут хорошо, типа, плыви нафиг отсюда. А я ему достаю пасати я говорю, чисто, а я кажу, что? Кажу, вони ж свежие, хтось недавно кого потерял. Він такой, да, ну, скажи, ладно, по полазьте по типа, чуть-чуть. Ну, я начал лазить, потом начал мне рассказывать, кто сережку потерял, может, найдешь, типа отдашь. Я говорю, ну, конечно, я говорю, отдам, обязательно. В общем, лазав я лазав, минут 15 вин выдержал, потом прибег, опять я вынырнул, дивлюсь, он... Так, все, ко мне люди, все, типа, сматуйся. ну, в общем, такой нервный мужик, не знаю, не люблю я такую фигню, когда вот берег оккупируют, Заборов наставлять до самої речки и думають, що речка їхня. Уже, і, ну, короче, не треба не чистить, не треба хайта. Там гвоздей, щоб ви понимали, що тут вот чистенько на глибині, А вот тут вот, ну, я так понимаю, колись тут був берег вільний, не було ніякої бази. І люди отдихали, мангали там, палили дрова, гвозди, всяку фигню, углі. І тому вот этот вот. постоянно вот сифонит на, на, самой мелководье, там дуже много гвоздей и, и, углей. И та же самая фигня и тут. Саморезы, гвозди, короче, не стал я их выкатывать, потому что то и начал наезжать. Я покрутился и поехал. нашел серебряную там сережку, правда. В общем, потом полазил тут на пляже и вернулся. Вернулся. А, ну, тут, собственно говоря, сразу с первого сигнала хапанул уже золотую цепочку и крестик. Вообще меня порадовало, прям все, думаю, коп удался нафиг, можно ехать до дома. Потом поехал, встал тут вот, уже не брал корыто, а чисто так вот, шел все в руки, ну тоже за один раз. дырын рендерин понырял, колечко тут выкаты Золотое. Потом тут ни хрена, короче, дальше. Всякие мелочевки, бежухи, и тут, и там. В общем, потом думаю, час времени что делать? Надо ехать, типа, еще что-нибудь. Думаю, поеду я на мост, заеду сюда, здесь тут поставлю, и под мост полазю. Тут народу не ну, будет, тут полян, там народу дофига. Потом еду, тут пикничок, и тут дорога, короче, и какой-то олень, типа, меня тоже засел передо мной. Ну, и не передо мной, не знаю, короче, расфигачена дорога, ямы такие по пояс. Кто-то копался там, буксовал. В общем, я назад-назад думаю, нафиг надо, я туда не проеду или опять сейчас сяду, нафиг. розвернувся, короче, думаю, куда їхати, Став тут, <говорит> не, не, не пойму, вот, вроде бы и, недовольный, а вроде бы и есть уже все нормально. И решил я съездить сюда вот. На вот цей мостик, думаю, тут может будет мелко, прозрачная вода. Потому что там вот в Калымацком вроде так, ну я бы не сказал, что зеленая, там не зеленая вода, нифига, там чище вода гораздо. Короче, ось, бачите, вот как раз вот этот цвет воды. Той. Это просто, как, короче, блин, зеленая, как шрек, как жабон вода. Блин, в общем, я не знаю, когда похолодает, один, наверное, туда попремся. Может, эта зеленка попадает. Ну, вообще там нереально не что-то делать, потому что вода дуже грязна. И развернулся, решил до дома поехать. надоело мне кататься, шукать место. В общем, все. И то, и. то, и. Итоги. Вот так. Украинские монеты, грузочки. Три советика есть. Да, три советика. Глупы я оставлю, может кислота их добьет. В общем, такие кусачки. Прикольные, нормальные, работают. Даже пружинка сейчас сила. В общем, далее. Криминальчик. Криминальчик прикольный. Это мой другой подобный криминальчик. С вот такой вот неудобной очень блокировкой. Не кнопкой, а вот тут надо, короче, ногтем туда отодвинуть, и тогда лезвие сложится. Ну, тоже непоганый такой режечек, еще даже очень-очень даже походит. В общем, вот такой вот криминальчик. Может, кого завалил, может, нет. Так, две сепорские монеты. Далее такие заколочки. Такие сережки бежуха, хп и все. Там, короче, ну, фуфло. Потом крышка от годинника. Вроде как даже, может, посеребренная, ну... Ничего особенного и годинника не нашлось. Потом вот такие бусики, такие тяжеленькие, может даже из камня какого-то. Хотя... Я не вижу стыка. Обычно, если пластиковые, то они стык, они спаяны вместе. Потом вот такой колончик, тоже бешуха. типа инь и янь ни хрена тут нету. И, и, вообще порадовала бежуха. Ну, чисто визуально я нашел. Пластиковая полностью. Все пластика. Все из пластика. Какого хрена? Что это за гордина? Кто это мог носить? Пластиковая все. елки Короче, ну такие, я скажу, не дуже сегодня богато, но выхлоп Е. Далее, вот такая сережка серебряная. Такая уже полежала, не свежая, нифига. Сережечка. И потом вот такое колечко. Оно легенькая, Куча, блин, опять этих долбаных камушков. <laughs> Задолбуся. Пробы есть, все нормально. Выбывать придется, короче. В общем, и вот такая цепочка с крестиком. Порадовала. Если б не крестик, может я и не зачепил. Не знаю. Не знаю. Ну, пробы есть, все в порядке. Все в порядке. Так, важен. Срибло. Срибло. Колечко. Ого. Блин, у меня что, с руками проблемы? Я говорю, легкое. Нехрен. Нормальное колечко. Нормальное колечко. Так, ну и... Опа. Тут уже чисто ганчик, тут не надо нічого вибивать, чисто дрыг и все. И. І... Вот такие вихідні, Це даже за один день. Это не вихідні, це один день. В общем, ото -от таке, ото -от таке. Мені подобається. Мені подобається. Я кажу, сезон неожиданно. Такий який то яркий находок багато. Я плід. Куда наипализу, блин, натыкаются, вообще что-то, блин, не пойму, что за происходит. Думал, в том году выбив все пляжи. Думаю, ну все, ну интересного, ну не буду нифига. Тут, блин, поперло и поперло. Короче, ладно, все, всем до зустрычи. Я думаю, поки мы ще будем нырять, будем костюмчики менять, менять, менять. Нырять, правда, не знаю, куда ехать. Потому что... Що... Не знаю. Народу ще багато. Блин, ще і городські пляжі работають отлично. Там ще купаються, ще потеряють щось. Ще прийдеться туда, не один раз заїхати. Куда їхати, пока не знаю на наступних вихідних. Тут скоро, скоро тоже будуть всякі собаки интересні. Подивимося, коротше, куди їхати. Ну, по-любому, кудись поправимся. Іначе та життя правильно? Все, всем до зустрічі.